Так, слово для выступления предоставляется Иманалиевой Айнуре Курманбековне, представителю Генеральной прокуратуры. Уважаемые судьи Конституционного суда Кыргызской Республики, Генеральная прокуратура Кыргызской Республики, изучив ходатайство Плахутина, представителя по доверенности ОСО «Канцлер» о признании пункта 2 части 2 статьи 373 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики, противоречащим частям 1 и 2 статьи 57 статьи 1, части 1 статьи 94 Конституции Кыргызской Республики, приходит к следующему выводу. Согласно пункту 12 части 1 статьи 27 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики, уголовное дело не может быть возбуждено, а возбужденное дело подлежит прекращению за истечением срока давности уголовного преследования. Вместе с тем, в части 4 статьи 27 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики указано, что прекращение дела по основаниям указанных пунктах 10, 12 и 14 части 1 настоящей статьи не допускается, если обвиняемый возражает против этого. В этом случае производство по делу продолжается и завершается при наличии к тому основании постановлением оправдательного приговора или обвинительного приговора с освобождением осужденного от отбывания наказания. Норма части 4 статьи 27 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики направлена на защиту признаваемых Конституцией прав обвиняемых и не лишает его права на эффективную судебную защиту в установленном законом процессуальных формах, а следовательно не умаляют его права и свободы. Решение о прекращении уголовного дела в досудебном производстве принимается уполномоченным должностным лицом самостоятельно и является результатом окончательной оценки итогов расследования отдельного события. Следует отметить, что суды при рассмотрении гражданских споров не вправе устанавливать те обстоятельства, которые могут быть установлены либо подтверждены лишь в порядке уголовного судопроизводства. В этой связи мы выражаем свою позицию и считаем, что пункт 2 части 2 статьи 373 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики не противоречит частям 1 и 2 статьи 57, части 1 статьи 94 Конституции Кыргызской Республики. В части ходатайства Алмазбекова о признании неконституционным части 2 статьи 268 Административно-процессуального кодекса Кыргызской Республики, Генеральная прокуратура, изучив материалы ходатайства, пришла к следующему выводу. Административно-процессуальный кодекс в целях эффективного восстановления нарушенных прав и одновременно обеспечения принципа окончательно разрешения дела предусматривает возможность пересмотра вступивших в законную силу судебных актов, в том числе по вновь открывшимся обстоятельствам. Производство по вновь открывшимся обстоятельствам – это одна из форм проверки законности и обоснованности судебных актов, вступивших в законную силу. Сущность этого института заключается в правовой переоценке обстоятельств, установленных судом при рассмотрении дела уже с учетом вновь открывшихся обстоятельств, которые могут существенно повлиять на исход дела и служат средством полной реализации принципа объективной истины. Административно-процессуальный кодекс, предусматривая возможность исправления ошибочных судебных актов, тем не менее очерчивает границы, при которых это допустимо с учетом принципа правовой определенности. При таких обстоятельствах исключена возможность привлечения виновных лиц к уголовной ответственности, например, в случае смерти виновного лица, амнистии, помилования, истечения сроков давности для уголовного наказания. В указанных случаях правосудность судебного акта не может быть подтверждена приговором, вступившим в законную силу. Таким образом, в Гражданском процессуальном кодексе Кыргызской Республики по сравнению с Административно-процессуальным кодексом Кыргызской Республики оснований пересмотра по вновь открывшимся обстоятельствам больше и шире. В соответствии с частью 2 статьи 24 Конституции Кыргызской Республики в Кыргызской Республике все равны перед законом и судом. В этой связи считаем, что
обоснованными ходатайства Алмазбекова о признании неконституционным части 2 статьи 268 Административно-процессуального кодекса Кыргызской Республики. В части запроса судьи Первомайского районного суда города Бишкек Жаныбек-кызы Венеры, изучив запрос, мы пришли к следующему выводу. Уголовный кодекс Кыргызской Республики признает преступлением, предусмотренное уголовным законом, общественно опасное, виновное и наказуемое деяние. Часть 1 статьи 18 Уголовного кодекса Кыргызской Республики в соответствии с частью 1 статьи 17 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики, закрепляющий конституционный принцип презумпции невиновности в уголовном судопроизводстве, обвиняемый считается невиновным, пока его виновность в совершении преступления не будет доказана в предусмотренном уголовно-процессуальным законом порядке и установлена вступившую законную силу приговора суда. Правосудие по уголовному делу Кыргызской Республики осуществляется только судом. Никто не может быть признан виновным в совершении преступления и подвергнут уголовному наказанию, иначе как приговору суда, и в порядке, установленном уголовно-процессуальным законом. В этой связи считаем, что пункт 1 части 1 статьи закона Кыргызской Республики об обязательном государственном страховании жизни и здоровья военнослужащих и военнообязанных, призванных на учебные и специальные сборы и приравненные к ним лиц в силу своей правовой неопределенности фактически создает условия для произвольного отказа в выплате страховых сумм. В этой связи на основании вообще вышеизложенного Генеральная прокуратура Кыргызской Республики выражает свою позицию об обоснованности запроса судьи Первомайского районного суда города Бишкек Жаныбек-кызы Венеры об отсутствии юридической определенности в части 1 статьи 9 закона Кыргызской Республики об обязательном государственном страховании жизни и здоровья военнослужащих и военнообязанных, призванных на учебные и специальные сборы и приравненных к ним лиц. И ходатайство Алмазбекова считаем обоснованным о признании неконституционным части 2 статьи 268 Административно-процессуального кодекса Кыргызской Республики. И вместе с тем выражаем свою позицию о необоснованности ходатайства Плахутина, представителя по доверенности ОСО «Канцлер», о признании неконституционным пункта 2 части 2 статьи 373 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики. У вас все? Да, у меня все.